Прапрабабушкины куклы. Открылся сундук, чтоб увидели внуки оживших игрушек улыбку и взгляд. Когда-то давно прижимали их руки к груди и готовили яркий наряд. Иголка, наперсток и нить поколений от бабушки к правнучке, память души. В тряпичных узорах скрывается время, эпохи рисуют свои витражи. Праправнучка спит, обнимая зайчонка. Ее убаюкал загадочный сон. В нем бабушка гладит головку ребенка, звучит колыбельный ласкающий фон. Любимые куклы поют и танцуют, веселые звери встают в хоровод. Здесь точку не ставлю, скорей запятую. Художница юная помнит свой род. Глядите, зайчонок. Стежки аккуратно ложатся на ушки и кругленький хвост. Стоит медвежонок, одетый опрятно, из пуговиц глаза, незатейлив и прост. Пятнистая такса, набитая ватой, готовится сделать внезапный прыжок. Ее испугался мышонок усатый, охотник вогнал малыша в страшный шок. Невидимый шаг четырех поколений, единые корни, единство души, единство таланта, труда и терпения, и острые чувства, как карандаши.